Ну что, друзья, близится к завершению ремонт. Вот в этой зоне уже ванна полностью засиликонена. Вы можете видеть, установлен каркас, все загрунтовано. Это съемный элемент, соответственно, целая плитка будет сниматься. Вот. Ну и теперь нам нужно каждую из этих плиточек немножко подрезать, ну, поскольку целиком он туда не влезает. Вот. Это такая, ну, достаточно кропотливая работа, как я вам уже говорил ранее. Смотрите, мы наклеиваем сюда скотч на плитку, чтобы кромочка была, ну, и практически идеальная, да. Делается, вот мастер делает первый прорез, потому что если за один раз сделать, она винтом идет. Очень перекалено или напряжение, не знаем. Вот. И вот сейчас за второй заход будет проводить.